Появилась такая у меня проблема. Например, когда машина холодная, я ее завожу, и в двигателе какой-то посторонний звук. Не пойму откуда. Вот сейчас я вам покажу. Включаю зажигание. Все, и завелась. А именно на холодном двигателе. Когда двигатель прогреется, этот посторонний звук пропадает. Где-то в этом районе, кажется, на слух. Я думаю, слышно будет на видео. Вот такая у меня проблема. Что это может быть такое? Интересно.